Хотели бы рассказать вам о наших книжечках. Вот «Сирия. Солнечная система». Она состоит из четырех книг «Солнце, земля, луна и небо». Это переиздание скотландского языка. Очень знаменитый испанский иллюстратор Россия Банила. Я думала, он итальянец, если честно. Это она. Она? Это она. еще и она? Да, Боже, да, позор да, какой. Да, да, да. И это идет не сухая энциклопедия, а идут очень популярные рассказы, диалогов между Алисой и Оливером о тех или иных явлениях в нашей Солнечной системе. Со скольки лет рекомендуете? С трех до шести, с трех до семи. В конце каждой книги есть родительская страница, в которой более раскрыта и взрослым языком, чтобы можно было ответить на каверзные вопросы детей. И есть задания для деток тематические. Допустим, если это книга про Солнце, создать солнечные часы, если это Луна имитирует кратеры на Луне, если это Земля собирает космическую пыль, метеоритную. действительно для меня это было открытие, что у нас падает миллионы тонн космической пыли метеоритной. Вот, очень интересная серия, рекомендую. Также у нас есть в издательстве Ремельбухи, это книги гляделки. Это переиздаем с немецкого языка, с издательства Равенсбургер. Вообще у зеленая книга. Для изготовления не было срезано ни единого дерева, потому что она сделана с переработанного макулкарного картона. Uh -huh. Вот эта книга была впервые издана в 2010 году в Европе, потом множество раз переиздавалась и в Германии, и в Италии. И мы решили поддержать этот тренд, и решили сохранить эту книгу, также оставить ее зеленой, и сделали также самое с переработанного картона. Все отрисовано вручную, это очень большой труд очень-очень большая деталировка и много страничек как для дамир буха да, да. это у нас есть супер толстый двух он 200 950 грамм тяжело вот, также у нас есть книга для детей постарше детективных квеста им агенты-благородники Произошло преступление в Нью-Йорке в галерее. И есть подозреваемая вот карточка досье на 10 подозреваемых. И задание разгадать это преступление дают двум агентам тайной организации Интерлол Алии Али и Оливеру. И есть отчет полиции, есть улики, есть подозреваемые. И вот, передвигаясь по карте Манхэттена, по каким-то местам, ребята находят новые улики и отсеивают по чуть-чуть подозреваемых, сужая круг. Это американские авторы? Это Испания. Uh -huh. Это Испания. Лет с девяти, наверное, да? Я думаю, что с семьи уже можно смело. Потому что я вместе с сыном ему 6 лет, и я вместе с ним ее проходил несколько раз, ему нравится. Uh -huh. Я думаю, что с семьей уже можно смело. Это на одном языке? Только на, на украинском языке. Uh -huh. да. Здорово, здорово. Мне кажется, у нас очень мало подобного рода книг. И что же вот это, то, что, по-моему, должно было бы пахнуть? Mm -hmm, да. Это рожде рождественская книга с очень доброй историей про мышонка, который живет в доме у Санта-Клауса. И он собирает за эльфами Мишуру. И также сам и готовит игрушки для маленьких мышат. И когда Санта-Клаус отправляется детям дарить игрушки, подарки. Также самый мышонок. Собирается вместе с Дед Морозом и отправляется раздаривать подарки. А потом он подарил саму Санта-Клаусу. Он думал, что Санта-Клаус не знает, что у него он не живет. А в конце рассказа и сам Санта-Клаус ему тоже подарил пряники. Очень красиво. Есть что-то, что, -то, что, вас, что вы ждете из печати и можно будет в ближайшее время увидеть у вас? Да, мы готовим книгу для чтения, наша первая книга для чтения на 145 страниц, мне кажется, может быть немножко больше, про привидение, которое живет в замочной скважине Зиппель. И он подружился с парнем, который живет в этом доме, Пол. И у них очень много разных интересных происходит историй, приключений. Это наши авторы или... Это немецкие. авторы. Uh -huh. А нашего автора мы также сама готовим одну книжечку. Но я не скажу. Секрет, Это когда секрет. ждать. Мы заканчиваем уже иллюстрировать. Mm -hmm. Это автор, наша знакомая, по детской площадке. Она сама не писатель. Просто для своего сына написала историю интересную. Машинки будут? Э, будут. Отлично, отлично. И мы решили сдать ее. Эту историю сейчас уже заканчиваем иллюстрировать. Может быть, к концу года будет. Возможно. Возможно. Будем стараться. Будем ждать. Спасибо вам. Спасибо вам. Шки це завжди історії для дітей з картинками. І, звісно, що Бестселер це Петсон Фіндус і на Медс улюблениця взагалі всі історії Пецсон і Фіндуса, потім його подика Фіндуса, якого люблять і старші і молодші з картинками, з пригодами, і дуже добрі історії. Випускати uh, пецін, а ну, -ка. Так, звісно, пецен гарно продається, гарно, звісно, і будемо його побувати так. Ще вашу увагу, книжечка називається Довкова колеса і Довкола корабля. Да, ми знаємо, що колес це найгеніальніший виник людства. І, е, власне, з чого все починалося? Як первісна людина, як вона думала, як би їй зручніше каменюки, вона свитки вигадала колоску. І ось цей винахід, який протягом бачите, цивілізації, як і як його використовували, і аж до наших часів. Те саме і про кораблі. Кораблі? Да, знову ж таки, первісна людина, яка <схід> вирішила, що зручніше може припливати і аж до ось, найсучасніших. Е бачите, всі види кораблів, як вони будуються, як вони е ну, в ковчег навіть розмальовані. І ще покажу вам природничий книжок, серія про, про природу. Про метелики, як вони народжуються, як вони в стадії гусені перебувають, які вони всякі різні бувають красиві. Міста не здобувають не тільки в книжок, так міст у мишок, у комашок. Бачите, ось такий нідок, э, дильчик. Ось і ще дуже на виставці користуються великим попитом і цікавістю. Книжки якова перельма. Це дуже відомий ще з радянських часів, популяризатор науки. Саме математика, фізика, алгебра, геометрія, астрофізика. Ось, Фізика на кожному кроці для дітей, для школярів, для студентів. Фізика всюди, навіть тут в нашому наметі теж фізика да, випаровування все таке. Алгебра, жива математика. Я дуже їх рекомендую читати дітям, які люблять математику і які її не люблять. Бо вони після цієї книжки обов'язково її полюблять і зрозуміють. Спасибо большое. Виховнице з Києва ми привезли, приїхали на Зелену Волнур, зазвичай ми тут постійно знаходимося і представлено асортимент основної літератури для класного та запасного читання. Найбільш популярні це Леся Вороніна, книжечки, особливо її перша книжка, яка є в шкільній програмі таємне товариство по ягузів. ну і також інші книжки по шкілі, де... популярні. Дуже цікава книжечка у нас є по перекладній книжечці озеро Загадок. Це литовські художники і каскарі. Також Литовська художниця Ліна Колєк Штуата, Кіка Міка. Дуже гарні книжечки для маленьких дитячок. від яка Та, которая, тося Бося», так? Да? на російській тося бося її пер так. переклали. А це не українські, так? Це Літовські, ви сказали, Ліна. Ага. Ліна що, то, що, а, а це українська книжечка? Це українська, це Леся Вороніна, яка ось п'ять книжечок таємні ТТБ. Це вона ж. І це є дитячі книжечка, приводить голубого поповіда. Щось новень... новеньке очікуєте з друку найближчим часом? Ну, Очікуються ще книжки твій про кіку-міку, Повинно бути. Зараз просто там у нас ще одне видавництво, У нас там інші програми і трошки переплітаються. <гум> я зразу так не можу сказати. Можемо поплітячий. чекати кіку як да? як найменше. Дякуємо дуже. Да, будь ласка.